Друзья, рад вас всех снова приветствовать после большого обновления, которое у нас случилось 17 декабря. Прошу прощения, что я не выпускал ролики, был занят и в отъезде, но в телеграм-канале, где мы опубликовали всю информацию по этому обновлению, меня попросили все-таки сделать видеоролик, потому что подписчики ждут от меня разбор всего, чего нового у нас появилось в игре, друзья. И это целая простыня обновлений, которую я публиковал у себя в телеграм-канале, но мы сегодня коротко пройдемся по основным интересным нововведениям, которые у нас появились в игре Diablo Immortal. Друзья, устраивайтесь поудобней и всем приятного просмотра. И начать я хочу, наверное, с промокода, который, друзья, вы должны обязательно активировать и получить классные подарочки. А вернее, у нас целых два промокода. Это Artas 2025, вы сейчас видите их на экране, и Sylvanas 2025. Это связано с коллабой с WoW, и фантомная рулетка с этими скинами, она появится чуть-чуть позже, но разработчики нас подогревают вот этими промокодами, и можно будет забрать немножечко наград. Я все их уже забрал, и подписчики в телеграм-канале написали, что можно забрать все два промокода. Там у нас 10 редких глифов и еще по 6 камней разной цветности. По-моему, за один из промокодов я получил красный и турмалин, а за второй из промокодов я получил желтый и оранжевый самоцвет. Мелочь, но приятно. Ну и, друзья, вы видите, что у нас Вестмарш покрылся снегом. Это значит, что у нас праздник Брумельтайн, насколько я правильно его произношу. А в этом событии мы сможем дарить друг другу подарочки, отсылать открыточки. И здесь есть такое событие, называется «Ледяные иглы». Можно почитать, что оно значит, но выполняя простейшие задачи, в том числе просто логиниться в игру, мы можем зарабатывать открытку ледяных игл. У меня уже целых 7. Давайте посмотрим, какой у нас еще здесь функционал. Я очень сильно, конечно, не вдаюсь в это, но тем не менее мы можем писать и отправлять открыточки нашим друзьям. Вот видите, у меня даже есть полученная открыточка от Хагиса. Давайте получим. Усиленный металлолом. Это просто прекрасно. И он, Гаджул мне написал, не совсем понимаю, что это значит, но можно, наверное, и кому-нибудь отправить. Никому нельзя пока отправить. Друзья, отправляйте друг другу открытки, поздравляйте с Новым годом и Рождеством. Очень приятное событие на социализацию. Ну и, конечно же, у нас изменился парагон на 1200 сразу же после 17 декабря. Сервер у нас теперь на 1200 уровне, и теперь мы получаем огромный бонус к опыту, даже находясь на 1184 уровне. Все дело в том, что разработчики хотят, чтобы мы скорее перешли на пекло 10, чтобы активировались все дополнения, которые у нас вступили в игру с обновлением 17 декабря. Это значит, что разработчики еще снизили требования к уровням сложности, и теперь для пекла 10 нужно всего 52 500 боевого рейтинга. А напомню, что когда мы были на пекло 9, то самого последнего босса мы там убивали, по-моему, 54 290. И я, кстати, превзошел этот боевой рейтинг. Мой боевой рейтинг сейчас 54 372, то есть мне вполне хватает, друзья, на то, чтобы убивать уже первого и второго даже босса, что очень круто. В общем, я активно набирал свой парагон, чтобы поскорее перейти. Но
у меня было ограниченное время в игре, и, к сожалению, я сейчас только на 1184 уровне. Но честно вам скажу, что когда я вчера с утра зашел в игру, со мной патились ребята уже 1202 уровня. То есть они сразу после обновления зашли и начали жестко фармить. Ну, конечно же, они прифармили огромное количество ресурсов, чтобы сразу перейти на новый парагон и новый уровень сложности, ведь большинство интересных вещей открывается как раз на 1200 уровне. Но что это значит, друзья? Это значит, что мы сейчас на этой неделе активно фармим, и я уверен, что на следующей неделе практически все игроки уже будут на пекло 10. Пишите в комментариях, какой уровень парагона у вас и успели ли вы уже нафармить себе 1200 уровень. Ну и, конечно же, друзья, у нас появилось продолжение кампании с Альбрехтом, и теперь вот здесь вот слева в области заданий у нас появилась новая ветка продолжения кампании «Первый и последний король». Можно нажать, чтобы почитать, о чем эта кампания. Она у нас откроет недостающие зоны в Шарвальских лесах, ну и там будет 30-минутный квест, как я предварительно почитал на Reddit. В общем, я эту кампанию еще не проходил, обязательно ее пройду. Если получится, запишу ролик, потому что есть игроки, которые интересуются, что там и как, которые еще не дошли до высокого уровня парагона, еще не завершили свою кампанию, хотят посмотреть, что же там будет. Но если вы уже прошли эту кампанию, напишите, как она вам интересна и сколько у вас заняло времени на то, чтобы ее завершить. И, друзья, сразу после обновления у нас появилось 3 новых камня, которые мы все вдоль и поперек уже обсудили. И давайте посмотрим быстренько на рынке, что это за 3 новых камешка. Я их уже добавил в избранное. Видите, это 5-звездный тропа судьбы, это 2-звездный крепостной факел и 1-звездный шкуросъемный камень. Ой, я забыл, как они будут на английском языке, но по-русски это вообще можно свернуть язык. Если мы посмотрим, почем продаются камешки 5-звездные, сейчас на них действует повышенный дроп. Можно выбрать галочку и получать его с вероятностью 50%. Если еще с вероятностью тебе выпадет 5-звездный камень. Ну и вы видите, что ценник на них 30 тысяч платины в среднем. Давайте посмотрим, сколько у нас самая низкая цена. 38 400. В общем, друзья, учитывая цену, я могу сказать, что это не самый популярный камень. Да, и все свойства уже подробно мы обсуждали. Но что я могу сказать? Что я посмотрел несколько зарубежных блогеров, которые тестировали тропу судьбы. Они все отмечают, что камень очень хорош в PvP, но не понимают, вместо какого именно камня вставить его. Тем не менее, если мы активируем пробный самоцвет вот в этой вот вкладочке и попробуем с ним поиграть, то он дает действительно серьезный буст урона. И в комментариях мне писали ребята, что они хотят собирать этот камень в свои билды, будут его прокачивать, но как минимум его нужно прокачать до 4 уровня, и вам нужно как минимум 3 копии и 225 силы самоцветов. Если вы будете его прокачивать, пишите в комментарии. Я думаю, что я тоже его прокачаю, потому что уже активировал классное событие, вернее не событие, а это услуга. Я ее просто купил. Она называется «Благословение при входе». По-моему, оно в комплектах находится, и это одни из самых выгодных предложений в игре. Когда что-то новое появляется, то игра нам дарит за очень небольшую сумму денег, там примерно 2000 рублей, вы получаете 1600 сфер сразу же, и в течение 2 недель будете получать кучу подарочков, ну и в конце получите одну из копий тропы
судьбы. И вы видите, здесь очень много глифов легендарных можно получить, плюс еще обычные самоцветы. Давайте посмотрим, сколько у меня вообще глифов. 26 штук. Ну, я думаю, что у меня будет 30-40 к концу этих 2 недель, друзья. И я успею за эти 2 недели активировать этот пробный период, пробежать данж. Запишу обязательно об этом ролик и посмотрим, насколько бустанулся урон с эффектом этого камня. Ну и, конечно, мы поохотимся за ним в древнем портале. Что касается однозвездного и двухзвездного камня, то они очень крутые по своим свойствам. И если мы посмотрим наш однозвездный новый камень, шкуросъемный камень, то он имеет свойство: вы наносите противникам со щитами на 8% больше урона. И интересно, что на сайте Diablo TV, это замена ditools.info, который больше не обновляется, на 10 уровне этот камень дает бонус к урону игрокам или мобам со щитами 27%. При этом он еще повышает вероятность критического удара. Его можно открыть на 3 уровне, а на 10 уровне он будет давать плюс 4%. Это тоже очень крутой буст для однозвездного камня. Я думаю, что для FTP-шников и небольших донатеров этот камень в билде, если в вашем билде есть однозвездные и двухзвездные камни, вполне имеет место на существование. Но что касается двухзвездного камня, крепостной факел тоже очень интересный камень. Когда вас атакуют, вы на 6 секунд получаете щит, уменьшающий получаемый урон на 5% от вашего базового урона. Очень интересно. Ваш базовый урон, там порядка 30 тысяч, вы получаете на 5% меньше. По-моему, на максимальном 10 уровне на 15% меньше. Но я могу ошибаться, поправьте меня в комментариях. В общем, интересное свойство, потому что каким образом считается базовый урон игрока, который тебе наносит, или моба, который тебе наносит, и получаемый урон от твоего базового урона. Ну, что больше? Если ты играешь в PvP, то со всеми мультипликаторами базовый урон может быть выше чем твоего оппонента, и ты можешь получать больший бонус к уменьшению урона. В общем, это тема для того, чтобы подумать и протестировать этот камень, но он такой defense камень на защиту. Я считаю, что это очень тоже неплохой. Ну и более того, здесь щит также уменьшает получаемый периодический урон, открывается на 3 уровне, по-моему, на максимальном уровне прокачки 10 уровня там вообще хорошие цифры, и это безусловная характеристика, она действует всегда, а периодичка в PvP-шных каточках сейчас это номер 1 тип урона, поэтому, друзья, я думаю, что тоже этот камень один из популярных в будущих билдах. Мы посмотрим. Пишите в комментариях, что вы об этом думаете. Ну и, конечно же, друзья, мы подробно с вами обсудили, что у нас теперь можно крафтить новый древний нагрудный доспех. Правда, он откроется для тех игроков, которые у нас достигли уже парагона 1200 и перешли на пекло 10. Я сейчас уже играю на пекло 10 и прифармлю зеленочки, эти мифические обрывки они называются, чтобы скрафтить нужное количество себе зеленой экипировки, как только перейду полноценно с парагоном 1200 на пекло 10. Но уже можно посмотреть, что у нас здесь изменилось. И вы видите, друзья, что мы могли крафтить раньше только шлемы, но теперь мы сможем крафтить и древние нагрудные доспехи. Очень интересно, если мы его крафтим у Чарси, то тогда мы еще можем выбрать магическое свойство для нашего класса на выбор. И он дает максимальные характеристики по боевому рейтингу и равномерно распределенные все наши второстепенные характеристики. Давайте подумаем, если мы теперь крафтим не только шлем,
но и нагрудный доспех, значит, нам нужно больше этих древних артефактов. И забегая вперед, что теперь древних артефактов предыдущего пекла нету, они были полностью убраны из игры, поэтому игра нас стимулирует быстрее доходить до уровня сервера, быстрее переходить на пекло 10 и собирать именно эти древние артефакты. Откуда же, друзья, получать эти древние артефакты? Ну, все очень просто. Нужно переходить, друзья, на пекло 10. И давайте посмотрим, какие у нас боссы и какие за них идут награды. За первого босса я уже получил свои награды. Вы видите, здесь был древний артефакт пекла 10, и я получил сразу же 5 штук. До этого нововведения мы получали всего по одному древнему артефакту предыдущих пекла. И очень долго собирали ресурсы для того, чтобы скрафтить древний доспех. Теперь это будет гораздо, друзья, быстрее. Видите, на каждом боссе у нас 5 этих древних артефактов. То есть в неделю мы сможем только с этих боссов, если мы чисто теоретически возьмем и мы убиваем их всех 5 штук, в понедельник и в четверг, то 5 на 5 это 25. Мы за неделю, получается, делаем 25 вот этих вот древних артефактов, и уже через 2 недели сможем скрафтить одну из древних легендарочек. Но по факту, друзья, у нас последний босс, кстати, новый босс появился, и Blizzard нас тизерила этими новыми боссами из пекла 11, из пекла 12. Но вы видите, что для последнего босса нам нужно 56 700. Для этого, конечно, нужно достигнуть 1200 парагона, переодеться во всю новую экипировку, чтобы посмотреть, сколько ты сможешь получить бонуса к боевому рейтингу. Но я думаю, что я смогу только где-то на, может быть, 5-м 55 650. Я думаю, что 55 тысяч боевого рейтинга я смогу набрать. Ну, 4 боссов мы точно будем убивать и будем собирать, получается, 4 на 5 – 20, ну, как минимум 40 этих древних артефактов в неделю. Ну, помимо этого, у нас еще в заданиях также будет за ежедневные задания, скорее всего. Я еще не уверен в этом, потому что сейчас их нет, потому что мы все еще, многие игроки находятся до 1200 парагона. И, по-моему, напишите в комментариях, если даются эти древние артефакты, кто уже на 1200 и выше уровне, за ежедневные задания. Есть ли они там в сундуках? Тем не менее, друзья, мы будем стремительно двигаться к 1200 парагону, и я думаю, буквально пару-тройку дней вот того темпа игры, в которой я играю, я достигну этого парагона. Пишите в комментариях, кто достиг и сколько уже набрали этих древних артефактов. Ну и, друзья, в игре у нас появились оскверненные захватчики. Это продвинутые ИИ-боты с навыками PvP. Короче, есть такое событие, оно также появилось в игре. Оскверненные захватчики. По миру в санктуарии спавнятся по 3 бота, которые обладают PvP-шными навыками. И я, кстати, уже встретил таких захватчиков. Они довольно сильные. Вы видите, что они обладают навыками PvP камней, например, осколок звездного огня. Ну и плюс они, скорее всего, используют либо спаситель, либо ветку гладиатор, которая дает бессмертие. Плюс они все со щитами, но тем не менее своим дамажным билдом мне удается их законтролить и уничтожить. Тем не менее, смотрите, за них даются очень крутые награды. Это самоцветы из нашего еженедельного капа, 63 привязанных, 63 непривязанных, но таким образом можно будет быстрее собирать эти самоцветы. Пишите в комментариях, что думаете об этих продвинутых PvP-шных ИИ-ботов и удается ли вам их победить в открытом мире. Ну и что еще очень интересно из нового? Давайте вернемся к Чарси, нажмем «Изготовление комплектов», и у нас появился совершенно новый
сетовый комплект, который называется в самом низу. Видите, здесь кровавая расплата. Можно почитать его свойства. Это, кстати, не очень удобно здесь делать, но скрафтить, друзья, мы его сможем только с пекла 10. Вернее, если у вас есть уже вот эти мифические обрывки пекла 10, вы видите, что я сейчас занимаюсь прифармом, их уже 18 штучек нафармил. Я могу их скрафтить, но я не смогу их надеть, потому что этот сетовый комплект только для пекла 10. Давайте посмотрим его характеристики через наш инвентарь. Для этого нужно нажать на этот шлемик. Теперь нажмите, чтобы узнать больше. И здесь вкладочка такая вот с зеленым шлемиком. И в самом низу будет этот сетовый комплектик. Давайте мы его найдем. Кровавая расплата. Я этот комплект подробно, друзья, описывал в телеграм-канале. Обязательно подпишитесь на DI Tools, канал по Diablo Immortal. У нас там уже больше 300 подписчиков. Игроки в теме делятся своим мнением, комментариями, опытом. И это очень приятно, потому что оттуда действительно узнаешь много нового и интересного. И что касается свойств, которые дает этот комплект, давайте почитаем. Нанося противнику урон, вы на 2,5 секунды применяете к нему эффект «Обреченная жертва». Цели под действием этого эффекта получают от вас на 35% больше урона. Охренеть! Обреченная жертва действует максимум на 4 противников, то есть она может прокаться еще на много противников. Друзья, очень круто. Одновременно и срабатывает против одного и того же не чаще, чем раз в 15 секунд. На 2,5 секунды. Каким образом можно продлить это действие? Я думаю, с помощью негативных эффектов, либо с помощью увеличенных показателей мощи. Поправьте меня в комментариях, если я могу ошибаться. Но давайте, если мы укомплектуем 4 предмета, то после завершения действия обреченной жертвы цель получает еще 58 тысяч единиц урона. Нанесенный урон увеличивается на 2% за каждый 1% недостающего запаса здоровья противника. Максимальная прибавка еще 150%. Мне кажется, что это просто метакомплект. К завершению действия обреченной жертвы у противника меньше 50% здоровья. На 5 секунд он получает эффект «Кровавый долг», который уменьшает эффективность исцеления и прочих поглощающих щитов на 35%. Убийство противника под действием обреченной жертвы или кровавого долга восстанавливает вам 50% максимального запаса здоровья. Вот это, кстати, круто. Даже если ты находишься где-то на 75% от здоровья, ты восстанавливаешь себе, получается, все здоровье. Срабатывает этот комплект 6 предметов раз в 40 секунд. Мне кажется, что это очень крутой сетовый комплект. Нужно обязательно его тестировать, но для этого, друзья, нужно дойти обязательно до пекла 10 полноценно и перейти на Парагон 1200. Здесь, кстати, вы сможете посмотреть, где именно выпадают эти предметы экипировки. Видите, стремины Кукирос, это у нас Тристамский собор, ну и так далее. В общем, посмотрите обязательно, изучите этот комплектик перед тем, как его фармить. Ну и, конечно же, друзья, у нас появились новые сущности пекла 10. Посмотреть их можно у любого NPC, который занимается передачей сущностей. И у нас, естественно, все предыдущие очки постоянства стали старыми очками постоянства, но здесь теперь открытые сущности. Можно посмотреть для всех классов, но конкретно для охотника на демонов я коротко так бегло взглянул. Очень интересно. Некоторые активируются у нас с помощью основных атак. С этим, конечно, нужно, друзья, разбираться, и для этого нужен отдельный ролик. Таким образом, вот у нас 6 сушек для каждого класса прибавилось. Будем активно их фармить, как только перейдем на новый уровень сложности. И, друзья, 18 декабря у нас стартовал новый 47-й сезон боевого пропуска.
Я уже активировал себе усиленный боевой пропуск, обычный, не коллекционера, потому что все скины из коллекционерского пропуска у меня, друзья, есть. Мы очень удачно достигли 300 подписчиков на моем телеграм-канале DI Tools, друзья, и я разыграл усиленный боевой пропуск коллекционера, и один из счастливчиков его уже выиграл. Обязательно подписывайтесь на телеграм-канал DI Tools, потому что впереди еще много новых интересных розыгрышей. И давайте посмотрим, что у нас в этом боевом пропуске. У нас все как обычно, усиление открывает вот эту нижнюю часть с огромным количеством самоцветов, но что нового я здесь заметил, что если вы покупаете усиленный боевой пропуск коллекционера, то я не помню, было ли это раньше или нет, напишите, пожалуйста, в комментариях, то вот этот вот коллекционерская часть ты можешь получать как монеты боевого архива, так и вместо монет жемчужины. И это, кстати, один из поводов покупать именно коллекционерскую версию, потому что эти жемчужины — это очень ценный ресурс. Если ты собираешь 40, ты получаешь любой пятизвездный самоцвет звездностью 2 на выбор. А некоторые самоцветы, они очень дорогие на рынке, такие, например, как колоссальная машина, которую я сейчас собираю. В общем, это повод задуматься, чтобы покупать именно коллекционерскую версию. Но, друзья, если мы посмотрим на самое, наверное, главное, что у нас здесь будет, на 10 уровне у нас будет нагрудный доспех. Интересно, его, естественно, нужно открывать на 1200 плюс парагоне. И на 15 уровне у нас открываются, друзья, скины, которые мы уже обсудили в телеграм-канале как очень и очень такое себе. Вот так это чудо в маске выглядит для охотника на демонов. Я вам скажу честно, что этот скин я надевать не буду, но многим он может понравиться. Если говорить о 10-бальной шкале, друзья, то этому скину я даю 2. Я реально считаю, что это неудачный скин и очень проходящий. Но давайте посмотрим, как он выглядит на чародея, на девочку, на мальчика. Ну, кстати, на чародея мальчика ничего. На варвара. Нет, друзья, это что-то ужасное. Я прошу всех детей отойти от экрана. В общем, на монаха здесь вообще какой-то ребенок. Ну, что это такое? Боже мой, а на мальчика как выглядит? Ну, так себе. Боже мой. В общем, разработчики немножечко там покурили чего-то. Работает это все не в их пользу. Возможно, без шлема это все выглядит каким-то образом получше, но не знаю, это ужасно. Друзья, это просто ужасно. Также, друзья, у нас обновилась тропа гения, о которой разработчики говорили во многих предыдущих патчноутах. Ее можно посмотреть во внутриигровом магазине, раздел «Услуги», и выбираем тропу гения. Вы видите, что она стала в 2 раза дешевле. Она здесь в рублях стоит 1190 рублей, но мы получаем меньше наград. Хотя на самом деле не так уж и меньше. Ключей как было 400, так и осталось. А вот глифов стало меньше. Сколько было? 20 в прошлый раз, да, когда она в 2 раза дороже стоила. А сейчас мы получаем 10. Сфер также, по-моему, был 1200, а теперь 800. В общем, я считаю, что это очень выгодное предложение, и если вы рассматриваете какие-то разумные способы доната, то обязательно покупайте эту тропу, потому что вы получаете максимальное количество ресурсов на потраченные деньги. Плюс вы их получаете не сразу, а постепенно и равномерно распределяете на фарм ресурсов. Я считаю, что это очень и очень крутое предложение. Давайте посмотрим предыдущие тропы, которые у нас все открыты. Ну, у меня осталась только сезонная тропа. Конечно же, я ее чуть-чуть попозже заберу отсюда.
Ну и, друзья, помните, я делал пост в телеграм-канале, ну а также упоминал о том, что игроки никак не могут найти последнюю 177-ю страницу бестиария. Все на 176-177 фармят эти сущности монстров уже на протяжении года и никак не могут найти эту последнюю страницу. Но буквально сегодня я нашел 177-ю страницу. Правда, разработчики добавили целых 9 страниц с новыми монстрами в бестиарии. Теперь у нас их 186 страниц. Я открыл 177-ю страницу, наверное, из каких-то новых боссов, и у меня осталось как было 9 штук, так и, в общем-то, друзья, осталось. Пишите в комментариях, успели ли вы за 2 дня собрать все недостающие страницы. Я думаю, это также задача на целый год вперед. Тем не менее, у нас появились здесь классные новые монстрики, которые можно полистать и посмотреть. Кто этим, конечно же, увлекается, ну, так можно, конечно, на досуге с бокальчиком пивка. А еще в игре у нас обновились испытания адского реликвария. Теперь у нас здесь вот выскакивает такая табличка с обновлением, но смысл в чем? Что у нас теперь есть сезонное испытание и старый режим, друзья. Также обновились значения требуемого боевого рейтинга к адскому реликварию. Друзья, я еще не все их проходил, кроме вот вы видите, что я все-таки забрал, по-моему, в старом режиме пекло 7, пекло 8 я тоже забрал. У меня, оказывается, такой классный скинчик есть. Давайте его быстренько посмотрим. Ну, наверное, прикольно, да? А вот пекло 9 я не забрал. Но вы видите, что у нас очень сильно снизился запрос к боевому рейтингу. Я думаю, что надо собрать группу для того, чтобы получить вот этот вот прикольный портальчик. А в сезонном режиме у нас здесь все достаточно сложно. Здесь пекло 10, пекло 11, пекло 12. Боевой рейтинг здесь нужен аж целых 56 700. Ну, думаю, что это не скоро. Но вот на испытание стандартное, я думаю, что мы будем в клане созывать игроков. Нам нужен только один кит, который нам поможет все это дело пройти. Пишите в комментариях, забрали ли вы все эти испытания, получили ли скины, а также портальчик, и переходим к следующей новинке. А это, друзья, наконец-то то, чего просили очень многие игроки. Давайте посмотрим наш инвентарь. И у меня здесь есть такой ресурс, который вызывал очень много вопросов. Это окалина кровавой бездны. Это ресурс, который мы получаем, разбирая остатки демонов. Вот они вставлены, наш адский реликварий. Они дают, друзья, нам бонусы, боевой рейтинг и характеристики, которые попадают в нашу общую копилку и бустуют нашего героя. Но также здесь есть особые характеристики, которые действуют только в рейдах адского реликвария. И многие игроки дошли до максимального уровня адского реликвария. Это, по-моему, у нас 70-й, да? Напомните мне в комментариях, если я не прав. У меня сейчас как раз максимальный уровень 70-й, вот такие он бонусы дает, и игроки думали, куда же девать эту сраную окалину, которой накопилось уже 60 тысяч, там 100 тысяч у игроков, которые играют с момента релиза игры. И, наконец-то, разработчики прислушались и сделали функционал для этой окалины кровавой бездны. Теперь у нас есть такой раздел, называется «Демоническая перековка». Мы можем сюда зайти, выбрать какой-нибудь из наших демонических останков, да, вот, например, этот, нажать «Перековка», и можем что-нибудь перековать. А давайте попробуем. Это стоит всего лишь 100 окалины, совсем чуть-чуть. И у нас получается перековка. 564, 564. Стойкость
живучесть сила. Видите, у меня сила воли пропала, но мне нужна сила воли. Она дает буст мощи и сопротивления, плюс 18 как раз вот из этого значения. Мне такая фигня не нужна. Но здесь у нас также меняются характеристики. Их количество не меняется. У меня здесь было две и осталось. Но меняются вот эти характеристики. Если вам выпал какой-нибудь прикольный реликт с большими значениями, но там нет, например, силы воли, то вы можете его паролить для того, чтобы эту силу воли наролить. Давайте еще попробуем. Перековка. И что происходит? А, черт, я его сделал сюда! Охренеть! Нет, или не сделал. Живучесть, сила, воли, сила. Стойкость, живучесть, сила. Я что-то сделал, сам не знаю чего. А, вот еще я перековал. Теперь у нас стойкость, живучесть, сила, воли. Увеличивает урон от умений, как раз то, что мне нужно. Увеличивает урон от основных атак. Ну, в принципе, и здесь тоже было ничего. Ладно, давайте выберем вот эту фигню. И у меня стойкость, живучесть, сила воли. А давайте быстренько посмотрим, на каком у меня нету, например, видите, у меня живучесть здесь, сила воли и сила. А я хочу, например, стойкость. Давайте перековка, куем, еще раз перековка, стойкость, живучесть, сила. Еще раз стойкость, сила воли, сила. Идеально. Тут еще всякая фигня, вероятность блока, но это все действует в рейдах адского реликвария, там, в принципе, это не так важно. Выбираем, друзья. Можно наролить здесь вполне себе стойкость и сила воли, если вы хотите, это тоже даст определенный буст вашему герою. Я считаю, что это очень крутое нововведение. И еще один бесполезный до этого момента ресурс теперь мы можем применять в игре. Что вы об этом думаете? Пишите в комментариях. Ну и, друзья, с обновлением у нас изменилась механика сущности. Вернее, она не изменилась, просто изменилась, друзья, обертка. Раньше, когда мы подходим к NPC, который занимается сущностями, у нас здесь сверху была такая плашечка с уровнем мастерства твоих сущностей. По мере прокачки сущностей, когда ты извлекаешь одни и те же сущности, они прокачивались и прокачивалось твое мастерство. Максимальный уровень этого мастерства давал максимальный бонус к значениям сущности, да, к ее магическим характеристикам. Теперь, друзья, это все у нас изменилось. Давайте коротко прочитаем правила. Они немножечко непонятные, но, может быть, вместе мы с вами разберемся. В общем, обновление. Система владения сущностью была удалена из игры. И действительно, теперь мы не видим вот этого уровня мастерства. Показатели силы легендарных сущностей вернутся к базовым. Вместо нее добавлена новая система бонус мастерства для уровней умений. Когда умение достигает максимального уровня, оно получает бонус мастерства, усиливающий все легендарные сущности для этого умения. Все бонусы мастерства полностью соответствуют предыдущим эффектам в системе владения сущностью. Ну, самое главное, о чем здесь можно подытожить, что на самом деле для игроков, которые достигли максимального уровня мастерства своих сущностей, особо ничего не меняется. И посмотреть, какой именно бонус дает та или иная сущность, можно в ваших умениях. Вы заходите в умения, выбираете, например, возмездие. Прокачка этого навыка повышается в зависимости от уровня вашего парагона. Видите, у меня здесь уровень 2 максимальный, у меня все максимальный. И здесь у нас появилась такая вот плашечка «Бонус мастерства». Он показывает дополнительный бонус, который дается той или иной сущности, примененной к нашему скиллу. В принципе, ничего, друзья, не поменялось. Поменялась только оберточка, которая стала более удобная. Я, честно говоря, привык к предыдущей обертке, и да, в принципе, вообще ничего не поменялось, просто это изменилось в игре. Пишите в комментариях, если я что-то неправильно сказал или интерпретировал перевод с английского патчноута, но я считаю, что вот эти вот изменения стали только чуть-чуть более запутанными для игроков, которые уже достаточно давно играют в игру и привыкли к предыдущему мастерству сущностей.
А еще, друзья, у нас изменится система проклятых предметов экипировки, и они полностью уйдут из игры. Вместо них теперь будет специальная проклятая ветка парагона. Сейчас пока что еще эти проклятые свойства действуют, они у нас находятся в инвентаре вот под этой иконочкой, и вы видите, у меня терзание, плети, видимо, здесь я что-то поменял, потому что должно быть 6 предметов, да? Они еще действуют, как и прежде, но разработчики не описали, когда именно это появится в игре. Я думаю, тогда же, когда появятся и скины Сильвана и Артеса, которые должны появиться, по-моему, 24 декабря, как раз накануне Рождества. У нас все легендарные предметы теперь будут не проклятые. Вот это проклятие, вот эта рамочка красная, да, она сейчас синяя, потому что у меня пробужденный предмет, но вот эта вот красивая такая рамка красная говорит о том, что предмет экипировки проклятый. Но они все будут без этой рамки. И также у нас в интерфейсе где-то появится, как вот здесь вот совершенствование, скорее всего, появится кнопочка для того, чтобы управлять веткой проклятия. Мы сможем выбирать из 3 самых популярных свойств проклятия, друзья, и также там будут небольшие ответвления, где мы сможем еще больше бустовать конкретное проклятие. Это позволит более тонко настраивать свои билды под конкретные задачи. Пока что этот функционал еще не в игре. Друзья, я не буду вдаваться подробно. Мы его очень подробно обсудим, когда он появится в игре. И, конечно же, я сам в этом разберусь и сделаю подробный гайд для новичков. Ну и очень интересное изменение связано с мифическими обрывками. Когда мы подходим к Чарсе, чтобы изготовить наш какой-нибудь комплектный предметик, начиная с пекла, по-моему, 7, мы должны использовать соответствующие мифические обрывки. Но все, что касается уровня сложности пекла 6 и ниже, у нас используются универсальные мифические обрывки, которые, друзья, могут быть конвертированы в более крутые мифические обрывки в соотношении 7:1. Это разработчики сделали для того, чтобы упростить эту систему мифических обрывков, потому что у нас столько уровней сложности, вы видите, и для каждого нужны были свои мифические обрывки. Теперь у нас у продавца материалов можно будет эти мифические обрывки как раз купить, начиная с пекла 7, и у нас здесь есть пекло 7, пекло 8, пекло 9, которых мне нужно все конвертировать в пекло 10, ну и также есть пекло 11 и пекло 12, а все до пекла 7, то есть до пекла 6 включительно, они будут использоваться вот эти мифические универсальные обрывочки, которые можно любой предмет любого уровня сложности до пекла 6 скрафтить. Но, скорее всего, это будет, если игрок играет до пекла 6, именно того уровня сложности, на котором он находится в настоящий момент. Там просто такой идет огромный буст к твоему прогрессу, когда ты играешь, там, по-моему, 800, если не больше процентов, и ты по 2 уровня получаешь, когда переходишь на следующий уровень парагона, что очень быстро, если ты активно играешь, очень быстро ты набираешь опыт для того, чтобы дойти до уровня сервера. В общем, разработчики упростили эту систему. Я считаю, что это очень круто, особенно для новичков, чтобы не путать их. И у меня есть несколько дополнительных персонажей, которые я год назад забросил и не играю, только иногда с глифами хожу с ними. Но вот они там как раз в разношерстной такой экипировке с разных пекла. Но теперь можно будет все, друзья, упростить. В принципе, ничего толком не изменилось, просто для всех уровней сложности до пекла 6 у нас появились универсальные мифические обрывки.
Ну и, друзья, меня многие спрашивали по поводу скинов Артаса и Салливана. Я, по-моему, уже упоминал, что они появятся в игре чуть-чуть позже. И давайте быстренько пройдемся по событиям, какие у нас сейчас в игре. Самое интересное, о чем стоит сказать, это богатый арсенал, который у нас начался как раз с обновления. И я, друзья, не рекомендую вам забирать вот все эти награды, потому что лучше всего их будет открыть, когда вы перейдете на 1200 уровень Парагона. И мне осталось несколько дней для того, чтобы дойти до этого уровня Парагона. Я, конечно же, все их открою. Они уже откроются нового уровня сложности. Оскверненные захватчики как раз современное событие, но оно на самом деле мне очень нравится. Крошить этих PvP-шных ботов не так сложно, пусть их будет больше. Если честно, то когда ты их убиваешь один раз в день, ты их потом больше не встречаешь. Если вы встречали в нескольких локациях в рамках одного дня, напишите, пожалуйста, в комментариях, потому что я думаю, что их как раз будут там один, ну максимум два на день тебе давать, чтобы ты не фармил таким образом самоцветы, потому что с них выпадает 3 обычных самоцвета, продажный и непродажный. Это, кстати, можно даже вот здесь вот посмотреть. Они дают очень крутые материалы, в том числе, друзья, и родолит, который нужен нам для крафта крутой экипировки. Также у нас судьбоносная волна. Здесь у нас событие, которое может нам прокачать наш новый камешек тропа судьбы и еще камешек благословения достойных. Кому этот камень интересен, напишите в комментариях, кто вообще использует этот камень в своих билдах. Это очень интересно, но, может быть, есть и те, кто использует. Тем не менее, у меня еще ни одной копии нет, но вот один из подписчиков в телеграм-канале писал, что уже пробежал 190 глифов, набрал 5 копий и будет повышать звездность этого камня. Он впечатлился уроном этого камня после того, как активировал тестовый период и, в общем, хочет его собирать. Я, скорее всего, не буду качать звездность этого камня, но в зависимости от того, сколько потрачу глифов, я буду получать талисманы портала, которые неизрасходованные талисманы можно будет обменять на платину. 5000 за каждый талисман. Царство творения у нас, друзья, завершается. Благословение легенд продлилось до 26 февраля. В принципе, это круто, но никаких крутых легендарочек мне как не падало, так и не падает, и я иногда даже забываю его включить. Или, если играю, забываю выключить. Пригласи друга, друзья, у нас. И у меня, оказывается, так много друзей, но никого пригласить не могу. Я в этом событии традиционно не участвую, никому не высылаю свои ссылочки. Друзья, если кто-то из вас хочет быть приглашенным другом, то могу вам показать свой код. Поэтому приглашайтесь, чтобы получить, друзья, глифы и потом пробежать каких-нибудь 10 забегов в древний портал. Сезон урожая у нас, друзья, все еще длится, и здесь нужно нацелиться, конечно, на сундучки, плюс где-то у нас затерялась здесь теллурическая жемчужина на 1040. Ветры удачи, друзья. Очень классное событие, о котором упоминали в патчноуте. И событие продлится до 24 декабря. Активировать его я рекомендую именно в воскресенье, чтобы забрать капы с предыдущей недели, и еще осталось на следующую. Я поэтому сейчас активно не бегаю ни предел бездны, не собираю свои камни, потому что это вечером спокойно в воскресенье, традиционно часик парочку можно поиграть, и буквально за 20 минут ты забираешь все эти капы, что очень здорово. Поэтому, если вы не забрали эти капы и умеренно играете, это событие классное для того, чтобы активировать именно с воскресенья на понедельник. Но многие уже забрали все свои капы, поэтому можно активировать все это смело в понедельник. Но не забудьте, в понедельник я обязательно напомню об этом в телеграм-канале. Благословенный охотник у нас также продлился до
26 февраля, и это именно зеленый благословенный охотник. При этом в патчноуте разработчики упомянули, что они подкрутили дроп зеленки, что она больше будет прокаться с хорошими характеристиками, там 3.2 или даже 3.3. Напишите в комментариях, кому падали 3.3. Но вы видите, что у меня всего 18 осколков. Из этих 18 осколков я получу только один предмет, который не разобрал. Он был 3.2, где-то у меня в сундуке лежит. Ненасытная луна у нас завершается, друзья, и это все. Друзья, а это все, о чем я хотел рассказать в этом коротком или даже не совсем коротком видеоролике о нововведениях, которые у нас появились в игре 17 декабря. Обязательно пишите в комментариях, что по этому поводу думаете, и не забудьте подписаться на мой YouTube-канал, а также на мой Telegram-канал DI Tools, где все эти новости мы обсудили сразу же после того, как они вышли. Спасибо, что досмотрели этот ролик до конца, и увидимся с вами в следующем видео.